По асфальтированной дороге теперь можно спокойно кататься. Как правило, именно вечером детей на улице Светлая становится намного больше. После школы ребята собираются, чтобы покататься на велосипедах и роликах. Таким положительным изменениям жители очень рады и даже называют Светлую улицу идеальной. На сегодняшний день, я смотрю, все здесь есть. Освещение есть, вода есть, дороги есть, канализация есть. Большое спасибо, кто занимался этим. Благоустройство улицы включало в себя не только асфальтирование, но и замену водопроводных труб. Как раз эта проблема и была самой актуальной для большей части жителей улицы. Изношенные трубы постоянно прорывались. Теперь под асфальтом лежат пластиковые трубы высшего качества со сроком эксплуатации 50 лет. У нас не одна улица, это улица Тискиева, улица Куркиева, улица Западная, улица Лермонтова. Очень много улиц на сегодняшний день благоустраиваются по городу Назрань. И я думаю, что до конца месяца такие работы еще будут продолжаться. Те улицы, которые мы не успеем до конца 2017 года, мы планируем их завершить начало 2018 года. Пару дней назад строительные работы начались и на соседней улице Татарская. Свежий асфальт в толщину 7 сантиметров еще не успел остыть. Рабочим предстоит заасфальтировать около 350 метров. Погода позволяет закончить работу в сжатые сроки. Жители и сами стараются контролировать процесс асфальтирования. Впрочем, работой они довольны. Всего в центральном округе города Назрань одновременно ведется благоустройство 26 улиц. На 8 из них уже завершены работы. Ранее эти улицы полностью или частично были асфальтированы. Однако после строительных работ по прокладке канализации снова нуждались в ремонте. Бригады асфальтируют каждую улицу в течение 2 недель. Залина Могушкова, Хаваш Гойгов, Новости 24.